Может, кому-то это видео будет полезно. Вот такое окончательное решение приобрел наш камин. Задняя стенка. Вот решили под балки покрасить такие бруски. Штукатурка под старину. Ну, как бы. Здесь отделка дубовая полка. Вот. Ну, осталось немножко подкрасить, подмазать кое-где. Ну и сзади надо еще решеточку выковать небольшую. Ну и хочу сказать, что опять же может кто-то решить делать камин. Камин вещь не дешевая. Вот. Я его делал сам, поэтому немножко дешевле он обошелся в свободное время. Так что вот, думайте, решайте. Все.